Уже прибили ее. А что она уже? А, все, уже пристукнули, да, что ли? вон вот этим орудием ее вот долбанули. Ну, правильно, чем мучиться животному. Да. Это не животное, это рыба. А, сколько тут, какая щука. Затолкай палец ей туда. Вот в это отверстие? Да. А что там будет, а? Может, заколдуешь что-нибудь? Да, вот одна рыбка уже есть. Изловленная. Затопил печку в машине. Вот тут чемоданы прямо со стульями. Вон там сидит самый такой специалист. Самый мощный специалист он у нас по заготовке рогов и копыт. Вот лидеркот стоит. Это делается для того, когда воду начинает выдавливать выше уровня льда, замораживает ведро, чтобы можно было в этой лунке порыбачить. А если этого не сделаешь, не заморозишь, тогда все зальет водой и люди не смогут рыбачить. А ну, пацана, горбовик нахуй. В этом горбовике у него все. Я шучу, это не горбовик, это рюкзак. Горбовик рыбы, да? Печечка топится в авто. Вот, друзья, 3 налимчика поймал. Вот один. Уже примерзат небольшой. Вот такие, вот такой вот. Вот такой. Три штуки вот ледобур. Лунка с удочкой. Рядышком еще сидит. Человек рыбачит. И вон лунки там. Ну, мало-мало клюет на линчик. Чуть-чуть, но клюет. Будем пробовать. А? Будем пробовать ловить дальше. Вот такие вот у нас налимчики. Ну, налимчик изловленный. Шевелись давай. Вот так будет правдоподобно. Товарищ еще где-то приловил налимчиков. Вот это хозяйский. Вот раз, два, 3. Вот поменьше 4. Живка вот тут у нас. Вот, ребята, мы. Где тут наша штука-умень? Ой, блядь, затоптал всю. О, конус. Еще одного поймал. Налимчика. Вот он какой. Икряный. И корка прямо с него текет. Нет, не рестился, но клюнул.
этой вот луночки. На эту вот удочку. Морозно. Терпимо. Вот еще на лунчиках люди поймали. Ну, только этот недавно клюнул. Ну, какие все стандартные. Вот тут тоже человек сидит. Великий рыболов. У него рука как гидравлическая. Работает как гидравлика. Туда-сюда, туда-сюда. Тут тоже рыбак. Это у него не клюет. У меня здесь тоже что-то средне так клювало. Но ничего. 5 штучек тем не менее есть. Да. Машинка стоит. Вот труба торчит. Вот она топится. Печечка. Греемся. На улице холодно, минус 30. Что, не клюет больше? Нет, сейчас заклюет. Ну, большой, видать, налим подошел. Головой стукнулся, аж лед треснул. Че дурсу узала? Так, пешня стоит, черпак специально. Бронебойный называется. Трубка на 15. 15, прицел 120, батарея, огонь. Да, ладно, господа, подался я дальше рыбачить. Холодно, что ли? Что-то удочку оставил без сохранения. Так клюнет и утащит. Ну ладно, беру вот эти яманатки, удочку, бур, и подался я дальше искать рыбу. Я хочу рыбку снять. Вот уже улов прибавляется. Вот налимчики. Вот поймали только что налимчика. Налимчик. Выпрямился. Окочурился. Вот здесь небольшая кучка налимчиков. Вот. Раз, два, три, 4, 5, 6. Там лежит 7-й. Вот 7-й. Тут 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 штук. И 2 в чемодане. 18. Так, ну вот мы закругляемся с рыбалкой. Вот какие налимчики. Пакетики лежат.
Тут еще мужичок долбит, сидит. И вот на линчике сейчас я их в пакетик сложу. Вот такие вот. Вон там стоит какой-то парень в темноте что-то делает. Непонятно что. Ладно, господа рыбаки, рыболовы и зрители. Всем счастливо, всем пока. До новых встреч.